но в высоту он всего 53 метра. Ниагарский водопад считается самым известным и самым так. О некоторых из них я буду вам рассказывать. И в сегодняшнем выпуске речь пойдет о самых зрелищах от водопада, просто непередаваемых. Грохот водопада слышен на многие километры. Водопад, который можно назвать большим из-за того, что он один из самых широких. Итак, поехали. Будет бесконечно долго. Столько красивых явлений и мест существует на Земле, что и не сосчитать.